На конкурс дети читают стихи. Максимова Оля, 7 лет. Агния Львовна Барто, Сверчок. Папа работал, шуметь запрещал. Вдруг под диваном сверчок затрещал. Еще под диваном не вижу сверчка, а он как нарочно трещит с потолка. То близко сверчок, то далеко сверчок, то вдруг застрекочет, то снова молоток. Летает сверчок или ходит пешком, с усами сверчок или с пестрым брюшком. А вдруг он лохматый и страшный на вид. Он выползет на пол и всех удивит. Петька сказал: давай пятачок, когда я скажу тебе, что за сверчок. Мама сказала: трещит без конца, выселить нужно такого жильца. Везде мы искали, где только могли. Потерянный зонтик под шкафом нашли, нашли под диваном футляр от очков, но никаких не нашли на сверчков. Сверчок — невидимка, его не найдешь. Я так и не знаю, на что он похож.